Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Наша беседа сегодня посвящена тем, чье предназначение в этом мире — быть женщиной. Многие поэты, философы и классики на протяжении веков задавались вопросом о предназначении женщины в этом мире и сходились всегда на одном мнении, что счастлива лишь та женщина, которая готова отдать себя людям, преображая и улучшая их мир. Только поддерживая и вдохновляя других, женщина способна сама понять свое предназначение. Элеонора Рузвельт, к примеру, жена американского президента, писала, что когда он был прикован к инвалидному креслу, болезнь мужа окончательно заставила ее встать на собственные ноги. Поддерживая его, я обрела силу сама. И это неудивительно, потому что Бог наделил женщину уникальным даром, талантом и энергией, чтобы она могла все это отдавать своему мужу, своим детям, а также тем, кто нуждается в этом. Осознав свое предназначение в раннем возрасте, женщина может всю жизнь прожить достойно и счастливо. Героине нашей программы Марии Волконской, жене ссыльного декабриста, эту истину довелось понять в 20 неполных лет. Едва оправившись от сложных родов своего первого сына и узнав о нелегкой судьбе, на которую был осужден ее муж Сергей Волконский, Мария принимает решение последовать на каторгу вслед за мужем и разделить его судьбу. Ни угрозы отца, ни запрет взять с собой ребенка, ни лишение всех княжеских титулов не остановили решение молодой женщины. «Дорогой и любимый Сергей», — пишет она своему мужу, — «все решила, я еду». Путь в Сибирь был лишь первым началом испытаний, выпавших на ее долю. Бескрайние, нескончаемые пустыни, мрачные леса, неуютные почтовые станции. Мария предпочитает не выходить из кареты и лишь изредка соглашается взять окоченевшими от холода пальцами чашку чая и кусок хлеба. Она спешит. Наконец, по истечении месяцев она может увидеть своего мужа. Для Марии жизнь на новом месте ничем не отличается от жизни других женщин. Она остается все такой же, с твердым характером, верной своему долгу и своему самопожертвованию. В письме брату она писала: «Я достигла своей цели в жизни, воссоединилась в заточении со своим супругом». Все ее письма проникнуты чувством исполненного долга, правильности ее поступка. В тяжелых, порой невыносимых условиях она утверждала, что жизнь не страдание и не наслаждение, а дело, которое нужно честно делать и довести до конца. Никакие трудности не останавливали Марию Волконскую исполнять ее предназначение. Казалось, все тяготы жизни должны были сломить ее, но у этой хрупкой, изящной молодой женщины была поистине неистощимая энергия. Позже, когда было разрешено перейти на поселение, она помимо своих повседневных забот и тягот выращивала плодовые деревья, помогала остальным каторжным, хлопотала за больных и писала письма родителям и близким многих декабристов, которым запрещена была переписка. Иногда их количество доходило до 30 в день. Силы выжить ей дало осознание того, что ее предназначение в жизни — быть верной помощницей своему супругу и в горе, и в радости, быть доброй и заботливой матерью своим детям, которых она родила в каторге, и дарить свою любовь, заботу и тепло людям, которые ее окружали в холодных сибирских морозах. Через 29 лет новый император Александр II издал указ о помиловании Сергея Волконского. Бывшему каторжному декабристу и его семье разрешили вернуться домой. Сибирскую каторгу пережили 8 из 11 жен декабристов, последовавших за мужьями в Сибирь, в том числе и Мария Волконская. Ее отец, генерал Раевский, до конца дней не прощавший непокорную дочь, перед смертью сказал: «Это самая удивительная женщина, которую я знал». Жизнь Марии Волконской еще много столетий будет звучать примером, вдохновлять и волновать сердца тех, чье предназначение в этом мире просто и вместе с тем очень ответственно
быть женщиной. Будьте счастливы сегодня и всегда.